Здравствуйте, уважаемые артемовцы. Мы представляем собой Народный совет Донецкой Народной Республики. Я являюсь депутатом этого совета. Мы хотим осветить положение, то есть, что такое эта республика, создание ее, основные направления деятельности. Значит, после захвата власти в Киеве фашистами. Все мы помним, что народ Донбасса поднялся, были массовые митинги. Так как киевская власть нас не услышала, людям пришлось взять власть в свои руки. Основное требование Донецкой республики. Был организован совет этой республики. И основное, что сейчас решается, это вопрос о референдуме то, что требовали люди с первого митинга. Сформирован вопрос по референдуму. Звучит он так. Поддерживаете ли вы решение о провозглашении государственной независимости Донецкой Народной Республики? Такие вопросы, как будет она входить в какой-то состав, будет она самостоятельная, это будет решаться позже. Пока решено сделать, принять решение о независимости Сейчас очень много по городам, то есть мы сейчас решаем с местной властью, с районной властью, с городской властью. Наши депутаты они являются законно избранными народом в городу, в району, поэтому мы сейчас будем выступать на сессиях. Завтра у нас Артемовская сессия, мы хотим ознакомить людей по по райсовету. Тоже мы встречались с руководством, тоже будем решать эти проблемы. Главное сейчас обеспечение информации людей. Поэтому мало кто знает. К сожалению, у нас нет средств, мы очень слабы на этот счет. Нам очень трудно подготовить. И, ну, сейчас издаются листовки. Потихоньку мы подключаем телевидение. Если народ признает эту республику тогда уже будем готовить все документы более подробно. Пока, да, у нас есть там мандаты выдают, выдают удостоверения депутатам, но тоже это все после выборов будут проводиться уже выборы власти, и тогда уже будут люди выбирать, кого они посчитают нужным. Очень бы хотелось нам обратиться к нашим депутатам, к нашим предпринимателям города чтобы не делали поспешных выводов, как многие делают. Вот самопровозглашенная игрушечная республика, ну такие моменты звучат, как бы. Не делайте, пожалуйста, поспешных выводов. Сначала давайте нужно разобраться во всем, что хотел народ, насколько много людей хотело, чтобы эта республика была и существовала. И мы как-то вместе, найдя общий диалог, я думаю, сможем решить все проблемы, которые могут возникнуть в процессе становления этой народной республики. Потому что по проведению соцопросов по Донецкой области 73% людей согласны на то, чтобы Народная Республика имело место в нашем государстве. Уже по поводу статуса республики сейчас, ну, присоединение, как вот сказал Андрей, или присоединение там к России или еще к чему-то, не стоит вопрос. Сейчас стоит вопрос только о самой Донецкой республике. О ее статусе. О, об ее статусе. Если Донецкая республика существует, и народ признает массово это, то тогда уже все моменты там будут решать уже после выборов депутатов, после выборов исполнительных органов власти. Как бы потом этот вопрос уже будет подниматься и решаться, если он будет нужен. Я хочу обратиться к жителям Артемовской округа и сказать, что то спокойствие, которое сейчас в Артемовске, это не благодаря милиции, не благодаря кому-то, это благодаря тем ребятам, которые стоят на блокпостах в городах, которые окружают нас. Благодаря тем ребятам, которые гибнут на посту. Мы сегодня едем на похороны в Славянск. Там погибли три наших товарища. Люди гибнут в Мариуполе, в Харькове, людей арестовывают. Поэтому для тех, кто еще не понял, война уже идет. И огромная просьба для людей, желающих, пусть подходит штаб Артемовская, вступают в народную самооборону. Списки подготавливаются постоянно. И если есть какие-то подозрительные личности, Подозрительные группировки, если у вас есть данные, обращайтесь в штаб, там дадут мой номер телефона, связывайтесь со мной, будем отслеживать эти группы. Работает разведка. Пошла информация с Киева, что правый сектор набрал, скажем так, неопределенное количество людей женского пола от 18 до 45 лет. Эти люди снайперы, женщины, которые будут ездить по городам и заниматься стрелом активистов и так далее и тому подобное. Это проверенная информация, потому что у нас работает и разведка, и контрразведка у наших людей по всему Юго-Востоку. Из органов власти я не получал угроз никаких. Я получал угрозы от людей правого сектора и так далее и тому подобное. Потому что некоторое время мои данные гуляли по всем сайтам правого сектора. Потом люди, есть наши помощники, почистили все эти сайты от моих данных. Да, я получал порядка 5000 звонков, которым и смертный приговор вынесли, и угрожали мне, и моим близким. Причем это люди неадекватные, это люди с какими-то сексуальными наклонностями, это люди не способны разговаривать. Если будут какие-то вопросы у людей, мы просим обращаться в штаб. Он находится у нас в здании самого старейшего банка, в УЗИ ЗАГСа. Я думаю, это здание знают все у нас. Подходите, пожалуйста, будут разъяснения. Мы, там же можно получить листовки с какими-то ну, с какой-то информацией. Хотел бы еще обратиться к нашим гражданам, к громаде. Давайте будем взаимовежливы, потому что в большинстве случаев люди, вот не разобравшись, начинают там с какими-то упреками, с какими-то там обвинениями выступать в наш адрес. Если человек нормально подходит и задает вопрос, что происходит, как бы, то человеку ну, все время он получает нормальный ответ, объяснение, что происходит. А его право принимать или не принимать, точно так, как и наше право стоять за Народную Республику или еще за какую-нибудь другую силу. Поэтому давайте будем взаимовежливы и не забывать о том, что мы все живем в одном городе, и нам прежде всего на нормальном диалоге мы сможем найти точки соприкосновения.